Я из Запорожья. Ну, я в том году узнал о Гайке Саркисовича и сразу же начал лечение. Ну, у меня уже нога была удалена, и метастазы легких начали развиваться. Ну, я начал лечение, сделал химиотерапию и параллельно делал лечение вот, это, вот этим бинормалином. У меня в январе, в сентябре как было, и у меня приостановился рост. И до апреля месяца, ну и до июня будем, роста э, клеток онкологических в легких не было. А вот ягодицы у меня, э, диагноз остеосархома, опухоль развивалась в ягодице. Значит, э, по легким был положительный результат у меня. Три курса я прошел вот, до июня месяца. В июне сделали мне операцию, удалили опухоль и рано, пока заживала, я ничего не пил. Вот это. И за это время я снова сделал томограмму, у меня снова пошел рост сейчас, метастаз легких. Вот. Надо срочно начинать дальше лечение продолжать. Значит, я приехал пообщаться и буду продолжать лечение. И параллельно буду делать химиотерапию мне врач посоветовал. Я в Харькове лечусь в институте имени Ситенко. Вот. И буду бионормалин. этот, потому что... Да, я думаю, что положительный Я ну, не могу сказать точно вот это вот. Но я знаю, что я употреблял этот бионормалин. И Диномик. чай, это, это все. А? ну, рост. Вот в легких, именно по легких у меня очень хороший результат, я доволен был. А вот ягодица у меня не помогло по ягодице. Там остеосаркома, диагноз, ну что-то не знаю. Такое дело. Вопрос сложный, понимаешь. Ну надо заниматься, а легкие самое главное. Везде можно мягкие ткани удалить, а легкие такое, что не удалишь. Поэтому надо приложить все усилия, продолжать усилия, конечно, все. Вот это такой вопрос. Спасибо.